И всем ассаляму алейкум. Мои дяди будут Раиса. Инна канати мати. И у меня, кажется, много уроков на природе. Мы в Абукале, а сейчас везде едем. Вот здесь мы пикнику ходили. Там колбасу, кофе, чай попили, кофе попили, колбаса с хлебом покушали, бутерброд делали, еще это. И вот Вика, это же чудо Аллаха. Не надо здесь мусорить. Когда мы раньше ехали в Абукан, мы остановились, вышли чуткан, и я там увидел мусор, который какие-то невоспитанные люди оставили. Я хотел убрать мусор, но я не могу. Ну, зато вы можете. Держите нашу планету в чистоте. Наша планета же такая красивая. И наша страна, Кыргызстан, красивая. Много гор, природа. Не надо портить эту природу. Хорошо. Всем ассаляму алейкум. Всем пока-пока.